Добрый день, дорогие друзья. Двигатель 1.8 AWT, АВТ, как называют. Проблема с двигателем следующая. Машина неравномерно работал двигатель, и вот эту вот крышку маслозаливную открыть на горячем двигателе, приподнять, открыть ее было очень трудно. Разрежение внутри стояло дикое. Заменили вот этот клапан ВКГ, вентиляции картерных газов, который идет в впускной патрубок после воздушного фильтра. Это не помогло. И машина издавала дикий свист, который был слышен на соседней улице. Свист проявлялся на горячую. Такое впечатление, как свистит металл по металлу. Вот просто. Заменили подшипники генератора, вискомуфты. Не помогло. И обнаружилось, что свист стоит со стороны коробки передач. Этот свист издавал задний сальник коленчатого вала. Разрежение в двигателе создавалось очень большое, и свистел сальник. Из-за чего? А вот из-за этого клапана. Вот так выглядит эта система. Этот патрубок входит в корпус масляного фильтра, вентилирует картерные газы, попадает. Вот отсюда этот патрубок попадает через железную металлическую трубку на верхний клапан мембранчатого типа. А вот этот самый клапан, который у нас открывается при разрежении большом. И вот что у нас произошло. Клапан сместился. Ну и пластмасска уже нехорошая там вся. То есть он постоянно открыт. Вентиляция картерных газов была нарушена так, что вот этот патрубок сжимался до непроходных сечений, скажем так. Эта штука установлена вот здесь. Вот она. Все на хомутах и на скобочках. Сейчас покажу, как до него добраться. Откручиваем 3 винтика бачка, расширительного бачка. Поднимаем его, под ним есть фишка, смотрите, аккуратнее, он натянутый. Нажимаем язычок, снимаем фишку, отводим бачок в сторону, и нам открывается такая картина. В принципе, рукой долезть, ну, можно. Больше ничего снимать не нужно. Ну, я еще снял фишку с датчика давления впускного. Решили заменить все это дело. И колечки, оно тоже пришло в негодность. Очень мягкое, оно должно быть упругое. Ну и мухана за много лет. При установке оно заминается. Все это нам выскочило в 2000 рублей. Всем спасибо. Чините своих лошадей и катайтесь на них с удовольствием. Всего доброго.